Статья 44 Конституции Украины. Те, кто працює, мають право на страйк для захисту своих экономических и социальных интересов. Так что, если вам что-то не нравится, можете бастовать, устраивать страйки и защищать свои интересы. Ну, если вас, конечно, после этого потом не попросят, да, с того места, где вы подначиваете и устраиваете страйки. Порядок здесь, на меня, право на страйк. Страйк становится законом с урахованием необходимости забеспеченной национальной безопасности, охраны здоровья, прав и свобод інших людей. Ну, я думаю, если вы где-то там на каком-то предприятии, да, там даже, не знаю, там металлозаготовительном там или судостроительном устроите страйк, то как бы для национальной безопасности это ну, никак не повлияет на нее, да. Ну, если, конечно, вы там такой страйк не устроите, что завод выйдет какой-то стратегически выйдет из рабочего процесса. Поэтому этого делать, конечно, не нужно. Такие страйки устраивать. Ну, а так можете, если это никому не мешает. Никто не может быть примушенный до участи або не участи у страйку. Хотите страйкуйте, хотите не страйкуйте. Это ваше решение. Никто никого не заставляет. Ну и последний абзац. Заборона страйку можлива лише на підставі закона. Ну. Даже значит получается еще какой-то закон есть, который может заборонити вам страйкувати. Интересно, может есть какой-то закон Украины про страйк? Шутка, конечно. Ставьте лайк.